об этих свадьбах будут долго говорить. За здоровье новобрачных гости будут пить. За любовь, за счастье и за мудрость колумы, Господи, не до дна, не раз все любим мы. А когда для вас настанет время полюбить, не забудьте нас себя свадьбу пригласить. Пригласите Дима да Стекле. А муж поможет все украсить на столе. Чтобы было веселее раз в 100, вы к себе на праздник пригласите кабаков. И сочтите за тяжелый труд Никича Сакопов пригласить. Они придут. Придем! Усадите за столом и вкусное соте молодых влюбленных сон и коте. Чтобы в каждый тост французских слов вплетала связь, место за столом должно быть там, где сядет князь. Но важна особенность одна, место это ведь должно подальше от вина. И, конечно, от нее все будет просто без ума. С поздравлением и улыбками вам прибудет хаман!